я сказал ребятам, да все игры в Англии, они проходят очень сложно, и для киевского «Динамо», и для всех команд. И я думаю, до 30-й минуты мы играли достойно и терпели в обороне, но затем, опять же, психологически очень сложно переломить этот момент. Я считаю, что во втором тайме команда «Эвертон» прибавила в скорости передвижения мяча, в скорости передвижения футболиста, и нам было немножко непросто за ними уследить. И в связи с этим мы пропустили два мяча. Но, опять же, у нас игра дома, мы сыграли первый тайм, и поверьте, и мы все знаем, что дома будет совсем другая игра, мы были в этой ситуации в, в игре с Гингамом, и я надеюсь, мы достойно с нее выйдем. Ну, я говорю, мы были уже в этой ситуации, мы проигрывали в Гингаме 2-1, и ничего в этом нет, страшного нет. Опять же, мы будем играть в Киеве, и, как я сказал, это будет совсем другая игра, и, поверьте, и, нам, и Киев будет совсем другим. Но мы на это надеемся. Сейчас сложно говорить. Я как сказал, что у него была обширная опухоль в бедре. И что будет завтра, прилетим, посмотрим. Мы надеемся: не только Джермейн, и Сергей Рыбалка достаточно игроков, которые должны усилить игру. Просто играть в средине, когда Мигель пропустил две недели, Сидорчук пропустил две недели. Для Буяльского это вообще, по-моему, вторая игра в, в Европейской лиге. Конечно, не просто играть в Англии, где. Команды действительно дома играют очень агрессивно. Я рад, что ребята выдержали. И, конечно, неприятно проигрывать. Но у нас есть еще одна игра. Ну, к сожалению, конечно, установки не было. Ни, ни атаковать, ни играть агрессивно, ни отбирать мяч. Но опять же, когда ребята выходят на поле, это непросто. Я думаю, что Эвертон сегодня играл достаточно убедительно, контролировал мяч, пытался находить слабые места на флангах и во втором тайме в большей мере их находил. И, конечно, психологически на поле, когда тебя постоянно прессуют, когда постоянно мы выбиваем мяч, это не просто перестроиться. Опять же, я говорю, мы пережили это, мы проиграли, но у нас есть ответный матч. Ну, он старался, он цеплялся за мяч, пытался создавать моменты. Сложно, я, я не хочу оценивать игру каждого футболиста. Если мы проиграли, проиграли все. Но, насколько я видел, все старались, все отдавались игре. Что-то получается в игре, что-то не получается. Но все работали на команду. Я, я уверен, что на такую команду, как Эвертон, мобилизировать их не надо. Сто процентов. Я уверен, придет полный стадион и нас поддержит. Особенно после поражения здесь.